И с вами будут поступать как Бараны, с баранами. Да. Извините, это данность и реальность сегодняшнего дня. А то, что у нас война и не хватает бойцов, это факт. И да. поэтому вы или научитесь защищать себя законом, который есть. Да, сейчас многие скажут, да этот закон не работает, да этот... Он не работает с первого раза, со второго. Да, а с третьего да. он работает. Я Работи. хочу підтвердити твої слова, в нас знайомий є, є близький. Він попав в війська в третю штурмову. Чувак попадає у тіпа, з дитинства епілепсія і ну, там, ну, там жесть. Людина не, мож, не то що не може там, воювати, служити, вона непридатна В апріорі. Ну, він цих документів не показав, як ти кажеш, як баран. Посуну туди, зараз воно все це вилазить і намагаються звинуватити. Знову ж таки, там ТЦК, звинуватить всі, всі винуваті, треті, штурмуваті. Але а питання в чому? Я з ним говорю: ти звертався? Ні. Я, я був. Был... командиром двух батальонов. В одном было 480 человек бойцов в строю, в другом 520. И я тебе хочу сказать свою историю. Когда мне, как командиру, надо, кадровику подать все документы на каждого бойца, а я не могу это сделать, физически не могу. Мне приходится каждого бойца вот так крутить, чтобы он предоставил справку о семейном положении, о разводе, о детях, о своих болезнях. О том. Люди это просто резина резиновая. Его просишь, мне надо тебе дать статус. Не дай бог ты погибнешь, чтобы твоя семья получила компенсацию. Будь добр, собери пакет документов это проблема Страшная они проблема. не могут сделать ксерокопию справок тот фамилию поменял тот поменял жену тот там детей взял на дайте документы. Ну, просто бла-бла-бла, mm -hmm. бла, рассказать yeah. свою историю, Геза yeah, этого yeah. недостаточно. Yeah. Все so. надо подтвердить юридически документами. Я отпускал их домой на неделю, чтобы они собрали документы. И они приезжали, и чего-то не хватало. <laughs> <Это> обязательно. <laughs> вот, <laughs> это люди. <laughs> <laughs> Дивися. по ТЦК еще, еще ТЦК, еще одно питание, Важливо. А, зустрічався я с своим ну, близким. Вот. Винка же списують. На сьогоднішній день, ну, це було десь місяця-півтора назад, десь так, списували по 7 тисяч доларів, можна було військового списати. От. ну, Якщо у тебе якісь там є контузії, то, то собрати якийсь пакетик документів мінімальний. 7 тисяч доларів до лейтенанта. Зустрічався на тій неділі, двадцатка. Спішать, бігом беруть гроші. А і паралельно відмазують, я знаю, є факт у мене. Відмазують за 15 тисяч доларів зараз в ТЦК. На рік роблять тобі ну, відсрочку. За 15 штук баксів. Це, ну я людина, ти ж знаєш, я просто так говорити не буду. Я вже коли знаю людину, коли знаю прізвище, коли я вник в це питання, то я тобі кажу по факту. І багато-багато фактів в мене є. Я їх не оприлюднюю там, ну, з деяких зараз причин, тому що я обробляю це. От як ти дивишся на це? Людьми управлять можливо двома кнутами. Страх и любовь. Любовь мы забыли, что это такое. И поэтому нами управляют страхами. И вот люди под влиянием кнута страха просто вытворяют. Они сами поднимают планку цен, да. они сами дают взятки. А, наверх, да. А сбишу. люди они слабые. И когда им дают деньги. Им тяжело отказаться. И поэтому быть. это есть система, которая работает как часы. Если есть те люди, которые готовы платить, всегда найдутся те люди, которые готовы брать. И тут проблема, перестаньте бояться. Немножко да. остановитесь, поверьте в Бога, поверьте в себя, поверьте в Вселенную. Я не знаю, как Это, что не вас, да, я не знаю, да. как вас пробудить от сна и от страха. Начните немножко прибегать к разуму, к холодному, спокойному да. разуму. И вы найдете пути, и они есть юридически правильные шляхи, которые выведут вас с любой ситуации. Но человек в панике, в страхе, хватает, продает машину и бежит, отдает деньги. Заметь, люди, ты правильно говоришь, это я сейчас постоянно намагаюсь раскручивать. Люди, мозг дал нам, Бог же ж, есть тут что-то, да, серое Мы, людина зачастую зараз не користується, эмоциями користується. Да. От эмоциями, да. От, да. это все вот так, и они, им не думать. На жаль. Ну, давай, добренько, с этим закончили, давай по Курску. По Курску. Это такая тема жорстка и такая неоднозначная. Что ты, твоя думка? А -а -а. наступ. Это дерзко, это интересно, это опасно, но ребята, которые подписались на эту операцию, они знали, Куда они идут? И я снимаю перед ними шляпу, я признаю их как воинов. Это было необходимо. Многие тут, опять же, философы, эксперты военные, там накопление войск, а мы пошли на Курск, у нас там к этому Кадесе подходят, О. а мы в Курск идем и тому подобное. Это не тот разговор. Военная стратегия, она требует иногда таких операций. И сейчас мы, какие бы ни были мы умные, мы не можем объективно увидеть цель и реализацию этой операции. Да, мы увидим позже. Философствовать я не хочу, придумывать я не хочу. И хочу посоветовать всем этим вы ну придержите свои языки не баламутьте народ да, вот да, не да, баламутьте да. народ потому что народ эмоциональный и слушает верит да. и потом страдает от всех этих ваших прогнозов Горе, да. а сейчас нам немножко надо успокоиться и поэтому пусть военные занимаются своими делами волонтеры занимаются своими делами да. а мирные граждане, Пусть осознають, то, що вони громадяни воюючої країни і знаходяться в режимі війни. Я теж говорю, що ми маємо вірити да, в своїх воїнів в нашу армію. Чому? Тому що я, до, до війни, ну, от війна тільки-тільки почалася, ми тільки зібралися там. Я все одно писав відео, і от я писав відео одне про те, що. Ми зайдемо, я на російській мові навіть їм сказав, ми зайдемо на вашу територію і ви побачите війну в себе вдома. Да. Це я говорив ще дуже важливо було да. зробити. Потім я зробив такий же ж запис про Білорусі. Ребята, не вздумайте, тому що ми дійдемо туди не за три дні навіть. Даже, ну, це даже, треба, от, треба, щоб підтримати, навіть якщо это буде. операция операція е, немножко, скажем так, с не дуже хорошим концом. Она уже себя реализовала. Уже. Мы получили огромный результат. Потому что каждый россиянин прочувствовал, что такое страх, что такое война и что такое оккупация. Что такое, когда к тебе в дом приходит солдат с автоматом. Это очень важно. То тому всьому, що як ведуть себе наші, да? оці мразі ж завжди розказують про наші, ну, ну що ми теж там щось робимо погане. Але українці, ну як ти кажеш, да, ми ж добродушні дуже. Українці котиків цих кормлять собачок, як вони можуть принижувати чи людей? Ну це, блін, ну мразі. Тут, знаєш, от і всі придумані.